Кохання ні щастя не знаю я, навкруги тільки бруд і сміття, тільки мов сонечко жовте осяю О, пресермо, сонечко, О, осяює на, сіре, сіре злиденне життя. сіре леденне життя. Сьогодні в програмі Наряда скандального рейтингу. Я красивий, як нова Летняя Ток-шоу Анжелики Багнюк. Життя замечательных людей. И вы сели звезд со скандалами и та души губами. Добрый вечер! Починаем он яка велика в нас пов'язка дня! Це велике відкриття типу сто. А зверху з тоба є загугулина! Тобто це найсточніший рейтингометр. Він виравнює рейтинг всього, що завгодно. Можна виміряти все <звіт> на <Навіть> кішку! <звіт> <звіт> Примірю, і знаю, кого волий, а хто вже уволений. За дісти рейдів. Почну з тебе. Шалі. Ай, що, ай, як ви не боляться за бездарний сміречен. А я гадав, що ви люди, що ми з вами будемо будувати великий красивий вишневий садочок з Купідоном. Я уже им рамор завис. Ах ты! <реш> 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 Вы же не цикави! На вас никто не будет дивиться! Ну разве что у бань. <реш> и то с отвращением! Вы знаете, чем можно купить и зараз глядать? А? Что глядать? Филипп до экрану! Я Филипп до субкрана! Зараз цікаві скандали. Тов кого плюну? То кому фіку каку кину? Про труп на городі. Зловживання в задньому проході. тобто в коридорах власти, ей. В общем, знайомтесь, наш постоянний товарість, журналістка Анжеліка Бавдюк. Браво! Браво! Вона буде займатися всіми скандалами тукшу, шоу-токами і так і вувшим так. І потягнуться до нас люди, не витримують мерзості брудної правди. почнуть виправдовуватися, требувати там вибачання, спустування, компенсації морального родства. Що? О, і мене за це аба, і в суд потягнуть. Ай, як хорошо буде. Ні, в мене будуть стріляти. <реку> за правду. а попадут з лягера. Бо він сам Ай, а в тебе, дурачок, зарвуть машину. Що? Тебе машини нема? Ах, ти ж потвор. Люди, розумієте, будуть уродуватись, бомбу тобі класти, а в тебе, Канди Бобера, нема машини. Уп, зарвуть тільки твої шарпетки. Я уже не где что всех нас перебьют. И от этого ты стосишь нашу рейс. Но чтобы взять нашу скандалистку, надо кого-то уволить. Ну, я думаю, это будет Сандурович. Э, э, у него в нього новинах ни одного скандала. Что? Э это у меня не скандальные новости? Да вы что? У меня столько грязи? А есть еще и помои, и навоз. Вы меня еще вспомните в суде. Уу! Не надо! А, мы выженем ведущего. Правильно, навещи нам цей косноязычный объявляющий, бо будет объявлять наша скандалистка. Репетируем. Починаем шоу Довгоносиков. Сегодня у программы Сидоров дурак, Петров Котьов, Юрий в день, Ноев ковчег. О, бачу я гарно, сразу четыре человека постраждало! а шестнадцать профессионал. О! о, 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 а я умею сплетни распускать и компромат А ещё у меня есть фотография режиссера, гуру, в бане, с якоюсь мочалкою. ха ты это поклёб. Я никогда не э, давайте уволим замечательных людей. Они благопристойны и никому не интересны. Он толстой! Мясо не ест! С точки зрения непротивления сокращению увольнения, я могу даже и человечину сжать. И как угроза как симулируют таланты! Молодцы! Маньяки! Браво! направо! А, -а, -а! Треба уволить Холмса с его аппендицитом Вахсоном! А -а -а! Класс! Сидят по мужикам камина, базарят и хоть бы поцеловались, но нема на что подивиться! Кто за? Да? Единогласно! Они раздражают меня своей интеллигенцией! И кто минул у Биг А теперь... А теперь все швидко по работе. Ну да, то, что вы подумали. Молодцы. Ой! Рейтинг Скорей давайте, начинаем его программу! Поехали! Ага, подождите, подождите, не начинайте! Мы придумали, мы с Батсоном придумали! Внимание! Мы... Да-да-да-да, вам понравится! Обязательно! Мы же будем вести страшно скандальную викторину! Ага, ну, представь! Мы появляемся с Ватсоном в кадре, и Ватсон достает вопрос. Уважаемые! Публика, спрашиваю я. Подскажите, в каком году лорд Чертерфиль наконец полюбил? Чувствуете, как уже побахивает скандалом? В каком году Лорд Черфиль полюбил? Путин! <связывая> <связывая> ну, ты ваш скандал! Так у меня же черрову фраку бежевые носки! А у меня пятно на латкане! Это же скандал! А! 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 Спиритизм! Спиритизм! Телеком сиваться на свалку истории! Сандало быть голый, как правда на натуре! Шарик против ролика! Сандал фурлянинский, красный против У! голубых! Добрый вечер! Починаем шоу «Довголосники»! И знаете, Зараз я вам зроблю красивий десерт. І так, увага! Ви знаєте, що в кулуарах на базарі мені сказали, що наш режисер... А, я вимиснув звук, щоб додати інтриги, поймі, деякі скандали, більш скандальні, коли нічого не поняття. Что, закинчу свои разоблачения? <свы> Ладно, выкаю звук. <свы> Алло! <свы> Теперь меня слышно? О, тогда слушайте. О, наш режиссер полный инвалид. Голова <свы> на присосках, ноги на пружинах, а рота вообще не мае. Это <свы> вы прослухали десерт, а зараз будет серп. О, приступая премьера топ-то наше великолепное ток-шоу с голой журналисткой Анжеликой Банюк. Подивимось, подивимось. Ха-ха-ха-ха. Ілічка Вагнюк, а це значить, що наше правдиве, що то вже розпочалося. Сьогодні воно буде особливо цікаве, тому що я запросила до нас представників найдрівнішої професії, тобто гончарів. Здравствуйте. Ні, я дрібно жив з нами. тоді до побачення. Ви що, не бачите, що у нас запис програми? Я бачу, я все бачу. Ох, какой ты глазок Теперь у меня очи открылись, вы же у меня брали интервью, помните? Да кто ты такой, чтобы я тебя помнила? Я академик Шнобелевской премии и Гарвардского университета! Так, а не надо тут у студии своим матом ругаться! Да вы у меня брали интервью. Ось воно, о! Ну так что гарный свет, что ты хочешь? Я хочу справедливости. Вы написали, что я не бритый, круглый дурак. Так то я не против тебя, то я прокату! А вон нынче написано, что я дурак. Так что тут удивительного? Это же оскорбление! Помыяетесь, это свобода слова. Свобода слова дурак. Тут еще написано, что я витрезвитель и скатерть. Где вы бачили витрезвитель и скатерть? что это же вы украли Да я никуда не был в Я на вас суд подам, что вот это клевета. Гнусная клевета. Что? Да как вы смеете? Это же звичайнисенькая клевета, а не гнусная клевета. Мы на вас у суд подадим на миллион усуд за клевету. Вот это клевета называть их гнусную клеветою. Самую звычайнисенькую клевету. Боже, боже, нравы, я коллажа Я калажа. Усуд, усуд, у суд, потому что... Потому что вы, вы, у вас, у вас, у вас, у вас пена пила, вы, вы колчат, ...беззащитную прессу! Пацан! Вы видели, что они поставили вместо нашего сериала? Это же позор! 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 Ну ничего, мы с вами перейдем на другой канал! Ничего, они еще пожалеют! Вы еще ноги будете кусать, дорогие! Да, Ов, но ведь сначала мы с вами убьем с голоду. А давайте займемся шоу-бизнесом. Ну, вы же умеете играть на скрипке, Будем стоять с вами в переходе. Что вы несете? В каком переходе? Ну, через Ломанш. Там же всегда очень оживленно. Будем просить милостыню. Что? Бастон, никогда! Я истинный джентльмен! Допустим, да у меня будет хоть три руки! Я никогда их не протяну! Да разрази меня гром, если я вру! сенсационную программу. То есть, сейчас выступает скандальный обозреватель, интерактивный Шандрович, который в своих правдивых скандальных новинах будет штрикать пальцем суспільство в его язвы и да фурункули. А пока он не начал, я поделюсь с вами новиною, которую я подчеркнул из источников, близких до минеральных. Убак! Наш режиссер! Сегодня у нас в новостях одни скандалы. Поэтому нужно срочно надеть на голову что-нибудь из протеза, потому что новость может очень сильно ударить у голову. Мы тоже можем новости читать. Политический скандал! Вчера лорд канцлер пришел в парламент в коричневых ботинках. Ай-яй-яй-яй-яй! видели, напали на известного обозревателя Телеща Деловича. Мерзавцы! Я же чудом остался жив. И вы знаете, что это за человек? Я же спортсмен, я семьянин, и главное, я срочно ищу работу, потому что кто согласится за такие деньги уродоваться и прямо по голове? А а без премия, потвора? только посмотрите, куда они засунули свободную прессу. Хорошо, что у нас есть опыт и мини-тонем. Давай объявку титрами! Ать бишь, Васила! Мабуть, тебе вирус! Применяю компромат! В дальнем углу квартиры издавна стоял курень вольного французского казака Наполеона. Он вел по военному спартанский образ жизни. До полудня спал поперек коридора, потом вставал и бил в барабан, до тех пор, пока соседи не скидывались ему на воду. После этого Наполеон... Звал к себе Кутузова и долго пил с ним мировую, приговаривая, кто старое помянет, тому глаз вон. Фельдмаршал никогда не возражал, поскольку один раз уже помянул. Вечером Наполеон обычно доходил до абсолютно независимого состояния, хватал спички и орал, что спалит москалям Москву. На беду его соседом был известный почвенник и Ирусофил граф Толстой. Заслышав супостатов, Толстой кричал, что сожжет ему хацапетовку. Другого французского города граф не знал, поскольку был почвенник и русофил. Соседям... Приходилось звонить в колокол И вызывать князей Дымина и Пожарского Чтобы те из лошади Залили пламя И вставили кишку с А соседи в это время Сражались за них с поляками Вскоре эта канитель всем надоела Но тут на счастье Иван Сусанин Изобрел компас И тут же пригласил Наполеона и Толстого на испытание в лес. Наполеону он пообещал показать вековой дуб для спичек, а Толстому ясную поляну с вкусными пнями, поскольку граф не ел мясо. В результате операции безвинно пострадали поляки, которые из любопытства пристроились к экскурсии. еще пару скандалей, мы будем закругляться. Подождите, подождите, у нас гениальный план. Мы с Ватсоном будем читать скандальный прогноз погоды. Представляете, мы делаем рубрику «Эксквайрова погода». И я начинаю. Внимание, над Лондоном смог, а над Парижем не смог. Скандал, скандал. Уходи, вы меня все набридли! Можем вам все пособие выдать по безработице. Шар подери, на вас не угодишь! Нам что, с вас нам снять штаны и бегать с голой правдой? О, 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 хрупкий, классная идея! А не просто бы штанива, а без музыку! И будем называть это эротичный конкан! Да как вы смеете! Мы джентльмены! У меня диплом доктора. А у меня два высших образования. Я не понял, вы будете танцевать и конкам, нет? Никогда! По-моему, тоже уже иронично. Но мало, мало скандалов. Або ж Врейкин піднявся догори, від рейтинга нас турміло, а інші тошніло. діло. <риклад> що ви тут церквляєтеся, а? У мене ще бачите, яка очередь на інтерв'ю. Тут не такі манячки, що пальчики обліжеш. Так прип'ю до жертв. Два братика параноїка з парламенту. <риклад> і общеізвісний губитель і насільник неповнолітній флори і фауни. <риклад> і що є фастівський душитель? <риклад> Харьковский загрызатель! И Шмеринский обрезатель! to do now. На этой оптимистичной дробине я хочу попрощаться с вами и сказать чао. Бо мне очень небезпечно сказать до побачення.